Здравствуйте! В эфире информационная программа «Настоящее время. Азия». В пражской студии я, Динара Аргин. Сегодня в выпуске. Америка возобновила бомбежки Ливии. ВВС США уже нанесли мощные авиаудары по позициям ИГИЛ в портовом городе Сирт. На этот раз американцы заручились, как и россияне в Сирии, поддержкой законного ливийского правительства. Мы будем помогать им, чтобы гарантировать, что ИГИЛ не закрепится в Ливии. В столице Казахстана начался суд над экс-председателем Союза журналистов Ситказы Матаевым. Его обвиняют в хищениях, но общественность считает, что Матаев просто не угодил властям. Больного журналиста насильно перевезли из Алматы в Астану и поселили в Клоповнике. На вокзале нашли квартиру. Клоповник. В Вашингтоне открылся саммит министров иностранных дел 5 стран Центральной Азии при участии госсекретаря США. От саммита ждут прорыва во взаимоотношениях. О новой политике Америки в Центральноазиатском регионе нашей программе рассказал специальный представитель Государственного департамента Джошуа Бейкер. Мы ожидаем на самом деле заявления о 5 новых проектах в 3 сферах. Первые человеческие жертвы эпидемии сибирской язвы на российском севере. Умерли пока двое – 12-летний мальчик и пожилая женщина. Они заразились от оленей. На Ямале объявлено чрезвычайное положение. Великобритания потребовала включить рыцарские турниры в обязательную программу Олимпиад. Тем временем Международный олимпийский комитет опять выступил в защиту российской олимпийской сборной, отстранение которой из-за допингового скандала. За день до начала игр продолжают требовать десятки стран. Давайте хотя бы на минуту задумаемся о последствиях такого ядерного удара. Американская авиация нанесла первые удары по позициям ИГИЛ в ливийском городе Сирт. Пентагон заявляет, что бомбардировки будут нарастать. На этот раз США объявили, что действуют по просьбе законного правительства Ливии. Формат совместных боевых действий очень похож на взаимодействие российских ВВС и армии Асада. Ливийские чиновники подтверждают, что сами попросили американцев о поддержке. Президентский совет решил запросить прямую поддержку со стороны Соединенных Штатов, чтобы проводить адресные воздушные удары по позициям ИГИЛ в Сирте. Наши силы смогли вернуть себе некоторые важные и стратегические позиции. По просьбе правительства национального согласия Ливии, США провели точные воздушные удары по целям ИГИЛ в ливийском Сирте для поддержки правительственных сил, которые стремятся победить боевиков в их основной цитадели. Эти удары были санкционированы президентом по рекомендации министра обороны и председателя Объединенного комитета начальников штабов США. Это согласуется с нашим подходом, с поддержкой союзников, ведущих борьбу с ИГИЛ. По словам президента США Барака Обамы, бомбардировки с воздуха с одновременным наступлением ливийских отрядов на оплот ИГИЛа в Ливии порт Сирт полностью соответствуют интересам США. Они уже достигли значительного прогресса в борьбе с ИГИЛ и практически окружили и блокировали боевиков в очень ограниченном пространстве в Сирте и его окрестностях. Это в интересах и нашей национальной безопасности в борьбе против ИГИЛ, убедиться, что ливийские силы в состоянии довести это до конца. И поэтому мы будем помогать им, чтобы гарантировать, что ИГИЛ не закрепится в Ливии. Сражение за порт Сирт продолжается уже несколько недель. Боевики, занявшие город в начале 2015 года, построили вокруг Сирта и внутри города настоящий укрепрайон. Ливийская правительственная армия и ополчение за прошедшие месяцы не смогли овладеть центром города, но им удалось фактически его окружить. Атакующие Сирт ливийцы заявляют, что не считают террористов из ИГИЛ мусульманами. Я вступил в эту войну во имя и ради моей мусульманской религии, а также ради моей страны Ливии. Я борюсь с этими неверными из ИГИЛ, с этими врагами ислама. И Бог будет с нами, когда мы победим. Помимо американцев, которые открыто заявили о своем участии в военных действиях в Ливии, в стране присутствуют и французские военные, но неофициально. Президент Франции Олланд признал, после того, как исламисты сбили в Ливии вертолет с 3 французскими спецназовцами, что в Ливии проводятся секретные военные операции. Тем временем из Ливии после сообщения о начале новых бомбардировок резко усилился поток беженцев в Европу. Только за последние 2 дня итальянские военные моряки спасли в море 3000 человек, которые пытались доплыть до Италии на перегруженных резиновых лодках.
В Астане начался судебный процесс над бывшим главой Союза журналистов Казахстана Сеидказым Матаевым. Его обвиняют в крупных хищениях и неуплате налогов. Но общественность считает, что целью властей является отнять у Матаева его информационное агентство «Костак» и здание Национального пресс-клуба, которое находится в престижном районе Алма-Аты. Больного Матаева насильно доставили в Астану. Накануне находящийся под домашним арестом журналист провел молчаливую пресс-конференцию в Алма-Ате. Он может только жестикулировать. Вы видите, как это происходило. Матаев общался с журналистами со своего балкона при помощи жестов, так как условия ареста не позволяли ему общаться с прессой при помощи слов. Адвокаты Матаева надеялись, что власти отпустят их подопечного, но вместо этого журналисты решили судить в столице Казахстана, Астане. Как сообщают журналисты нашей программы, на суде Матаев заявил, что в Астане его также поместили под домашний арест в квартире с клопами и сотрудниками антикоррупционной службы, которые его охраняют. О том, как проходило первое судебное заседание, Айнур Коскина. Подсудимый Матаев, ваше мнение в отношении представителей массовой информации? Я думаю, если открытый суд, пусть присутствует. Я думаю, они мешать не будут. Я думаю, что Ясно. я считаю, что суд должен объективно пройти, и пресса должна присутствовать, тем более речь идет о Союзе журналистов, Национальном пресс-клубе и Международном агентстве «Костак». Дело председателя Союза журналистов Казахстана Сеидказы Матаева антикоррупционная служба рассматривала почти полгода. Его обвиняют в уклонении от уплаты налогов и мошенничестве на сумму более 600 миллионов тенге. Это порядка 1 миллиона 700 тысяч долларов США по текущему курсу. Вместе с отцом на скамье подсудимых его сын, гендиректор Международного информационного агентства «Костак» Асет Матаев. Во время следствия Матаевы находились под домашним арестом в Алма-Аты. Прежде чем передать дело в суд, их перевезли в Астану и поселили в съемную квартиру. Я хочу вам сказать, жить в одной комнате с финполовцами, понимаете, я еще как бы ориентацию не потерял. Это одно. Второе. Ночью комары и клопы, вот они могут подтвердить, они даже не продезинфицировали. Вчера пришли, сфотографировали, я не знаю, может они, это их квартира, чья-то там, финполовская, я не знаю. Но там жить невозможно. Просто я могу район сказать, где они как бы эту квартиру нашли. Это вокзал. На вокзале нашли квартиру. Клоповник. Честно говорю, я весь по курсу, но и могу вам показать. Адвокаты председателя Союза журналистов Казахстана ходатайствовали о выходе подсудимого под залог. Матаев-старший серьезно болен. Даже в зале суда он постоянно контролирует давление. Говоря, уважаемый судья, я мог бы на суд не приезжать. Мне предложили провести две операции. У меня в почках опухоль нужно сделать, на головном мозге нужно сделать, вам сказали, диагнозы подтверждены. Я вчера должен быть госпитализирован, но я просто сказал врачам, я 6 месяцев сдал этого суда, я хочу присутствовать на этом суде, я хочу доказать свою правоту. По мнению представителей прокуратуры, Матаев должен находиться под домашним арестом. Сроки домашнего ареста в отношении Матаева продлевались до 22 июня 2016 года без изменения условий содержания под домашним арестом. В надежде на то, что он возместит ущерб и окажет содействие органу следствия. Однако Матаев Сеидказы причин ущерб не возместил. Какое-либо содействие в установлении всех обстоятельств по делу и определении точной суммы причин ущерба не оказал. Судья Акбулат Курмантаев оставил без удовлетворения ходатайство об изменении меры пресечения, проведении дополнительной судебно-экономической экспертизы, а также рассмотрения дела в суде города Алма-Аты. При этом он разрешил врачу-кардиологу присутствовать в зале судебного заседания. Не исключено, что даже и на суд может быть какое-то оказанное давление со стороны Генеральной прокуратуры, того же комитета. Это мое личное субъективное мнение. Почему они здесь собираются, другие причины я просто не могу найти. Кроме того, мой подзащитный озвучил, что будет участвовать в ряд зарубежных средств массовой информации, но большая часть их представительств находится в городе Алма-Аты. Видать, им тоже проблематично. И, скорее всего, это тоже один из вариантов, чтобы было поменьше, как говорится, ваших коллег здесь, тем более еще и из-за границы. В деле также фигурирует бывший председатель комитета информатизации и информации Талгат Казангап, заведующий отделом информационного обеспечения Верховного суда Булат Калиенбеков, один из директоров национального оператора связи Казахтелеком Батыр Махамбет Тажиев и ряд высокопоставленных чиновников. На сегодняшний день в отношении них уголовное преследование было прекращено по статье 65 Уголовного кодекса ввиду деятельного раскаяния. И они обратились с заявлением на имя следователя. Следователь, рассмотрев это заявление, уголовное дело своим поставлением прекратил. После чего они были передопрошены в качестве свидетелей. Ну и сейчас, я так полагаю, они находятся в списке обвинений как свидетели.
Главное судебное разбирательство по делу Ситказы и Асета Матаевых начнется 23 августа в Бийском районном суде Астаны. Айнур Коскин, организатор СПАНов, «Настоящее время». В Вашингтоне состоялась встреча госсекретаря США Джона Керри и министров иностранных дел Кыргызстана, Узбекистана, Казахстана, Таджикистана и Туркменистана. На формат 5+1 возлагаются большие надежды как в Америке, так и в Центральноазиатском регионе. В том же составе министры и госсекретарь встречаются уже второй раз. Первая встреча была в Узбекистане во время прошлогоднего блиц-турне Джона Керри по всем 5 центральноазиатским республикам. Тогда и был создан формат 5+1. На этот раз на саммите в Вашингтоне были озвучены первые реальные результаты сотрудничества в виде 5 совместных с США инфраструктурных проектов интеграции в регионе. О чем шла речь в этот раз и почему Вашингтону так важны эти встречи? Мы обсудили с официальным представителем Госдепартамента США по русскоязычной аудитории Джошуа Бейкером. На ваш взгляд, почему именно Госдепартамент организовал сегодняшний саммит министров иностранных дел центральноазиатских стран? Что означает формат 5+1? И как вы думаете, будет ли он иметь продолжение как новая форма взаимодействия между США и центральноазиатскими республиками? Как вы уже заметили, это не только для Соединенных Штатов Америки, но мы просто считаем, что для региона исторический момент. Каких итогов вы ждете от этой встречи? Мы просто надеемся, что мы ожидаем на самом деле заявление о 5 новых проектов в 3 сферах. Первая сфера, конечно, будет углубление именно экономических связей, экономических отношений. Потом будет сообщение о новом проекте о изменении климата, потому что мы считаем, что эти 5 государств играют очень большую роль именно в защите окружающей среды и тоже в изменении климата. И последняя сфера, это тоже очень важно, конечно, это безопасность и контртерроризм. Мы считаем, что Туркменистан, Таджикистан, Казахстан, Кыргызстан и Узбекистан могут, они играют сейчас, но могут играть даже большую роль именно в борьбе против международного терроризма и против ИГИЛа. Лидеры и режимы стран Центральной Азии, за исключением, может быть, Кыргызстана, являются, мягко говоря, авторитарными. Это мнение правозащитных организаций, таких как Freedom House, Amnesty International, и сам Госдепартамент периодически представляет подобные отчеты. Как вы считаете, господин Бейкер, можно ли найти баланс между геополитическими интересами и проблемой массовых нарушений прав человека в этом регионе? Свобода слова очень важная, прав человека очень важное, нарушение прав человека очень, очень важное тоже. Эти вопросы, мы понимаем, что они важны для американского государства. Они очень важны для американского народа и тоже для народа того региона. Но именно во время разговора между госсекретарем Керри и министрами иностранных дел этих 5 государств толк и акцент будет на экономической торговле, соединение, новый шоковый путь, именно на эти вопросы. Господин Бейкер, существует мнение, что США теряет свое влияние в Центральноазиатском регионе. Я говорю о бывших советских республиках. Если это так, что собираются делать Соединенные Штаты, чтобы вернуться туда? Сначала я думаю, что это мнение, конечно, не существует в США. Мы не считаем, что теряем влияние, и даже это не игра нулевой суммы на самом деле. Вы, наверное, имеете в виду насчет военных баз, или если там есть какое-то соревнование между, может быть, Российской Федерацией, США, или влияние, китайское влияние в регионе. США считают, что на самом деле каждое государство должно иметь хорошие отношения со всеми своими всеми своими соседами. И тоже США. Там есть очень, очень большое пространство для углубления и улучшения отношений. И почему то, что мы хотим делать. Еще раз я повторяю, что акцент будет именно на соединение и региональной интеграции, потому что это не будет, конечно, возможность для обсуждения двусторонних отношений между США и Туркменистаном, США и Казахстаном, например, но на самом деле все 5 государств
сегодня в Вашингтоне для обсуждения вот региональных вопросов и региональной интеграции. Господин Бейкер, я задала вам все вопросы, которые хотела задать. Есть ли что-то, что вы еще хотели бы сами добавить от себя по встрече сегодняшней? Ну, спасибо за эту возможность. На самом деле, я думаю, что обязательно надо пользоваться этой встречей с вами, вот, с вашими зрителями, чтобы сказать, что тоже есть другой очень важный момент. Это культурный аспект вот этой встречи. Я сам жил в Туркмении, в Ашхабаде, вот, почти 3 года. Хочу очень вернуться туда, и хочу видеть. Завтра я буду в Бишкеке. И я просто хочу, что я обожаю вот этот регион. Хочу узнать побольше об этом регионе. И просто надеюсь, что вот отношения именно между народами будет развиваться очень быстро и глубже. Спасибо вам огромное. Спасибо вам огромное. Спасибо. Полную версию этого интервью смотрите на сайте KarrenTime.tv. Далее в программе. Первые человеческие жертвы эпидемии сибирской язвы на российском севере. Умерли пока 2 – 12-летний мальчик и пожилая женщина. Они заразились от оленей. На Ямале объявлено чрезвычайное положение. Великобритания потребовала включить рыцарские турниры в обязательную программу Олимпиад. Тем временем Международный олимпийский комитет опять выступил в защиту российской олимпийской сборной, отстранение которой из-за допингового скандала. За день до начала игр продолжают требовать десятки стран. Давайте хотя бы на минуту задумаемся о последствиях такого ядерного удара. Первые человеческие жертвы эпидемии сибирской язвы, охватившей крайний север России. Умерли 12-летний мальчик и пожилая женщина. Число подтвержденных случаев этого опасного заболевания достигло 23 человек. Из очага заражения уже эвакуированы сотни людей. Также забиты тысячи оленей, от которых, собственно, и заразились люди. На полуострове Ямал власти ввели полный карантин. Объявлены чрезвычайные меры. На зараженных территориях работают спасатели в противочумных костюмах. По информации МЧС, от инфекции пало как минимум 2000 оленей, и неизвестно, сколько именно людей использовали в пищу их мясо. Причиной вспышки болезни стало необычайно теплое для крайнего севера лето. В течение месяца в тундре держалась аномальная жара до 35 градусов. Из-за нее оттаяли старые скотомогильники, в которых сохранились споры сибирской язвы. Еще об одной эпидемии в России – африканской чуме свиней, поразившей почти всю центральную Россию. В Нижегородской области меры по борьбе с эпидемией привели к панике среди населения. Также местные крестьяне оказывают сопротивление представителям властей, которые приезжают в их деревни для ликвидации всего свиного поголовья. Репортаж наших коллег из Нижегородской области. Спасти своих свиней Елена Архипкина пыталась до последнего. 3 потраченных на анализы и споры с ветслужбами месяца закончились ничем. Все поголовье, в том числе главный источник дохода, беременную свиноматку, пришлось ликвидировать. На что мне сейчас жить? На пенсию ребенка-инвалида? Мне 5-й десяток. У меня большие льготы по работе, и выходные, и отпуски. Ни один нормальный работодатель меня на работу не возьмет. У Натальи Вдовиной тоже 4 детей. Теперь, когда сараи для поросят опустели, она не знает, на какие деньги будет одевать детишек к новому учебному году. Если я продавала кусок мяса, я на эти деньги бежала в магазин, покупала что-то детям. Ни один богатый человек не занимался хозяйством. Чтобы таскать эти ведра, ходить в калошах. Мы жили этим. А что теперь нам делать? Будем теперь по деревне ходить, песни петь? Пить каждый божий день. Елена Шелдакова пошла дальше своих соседок по несчастью. Чтобы возместить колоссальный материальный и моральный ущерб, она решила обратиться в суд. Хочу добиться справедливости. Я плакала, меня корвалолом отпаивали. Если бы вовремя нас бы осведомили, никакой бы паники такой не было. Юрист Игорь Коконин внимательно изучил документы, предоставленные Елене ветслужбой, и считает, действия в отношении владельцев свиней с самого начала внедрения мер против чумы были незаконными. Никаких дезинфекций, никакого информирования надлежащим образом произведено не было. Принципы профилактики и ликвидации африканской чумы свиней по закону едины для всей страны. Если мы говорим о ликвидации африканской чумы свиней, в первую очередь устанавливается очаг экзотический по данному заболеванию. Далее устанавливается первая угрожаемая зона, которая растягивается в радиусе 5-20 километров от очага.
за. По карте видно, Выкса расположена дальше 20 километров от всех известных очагов чумы, тогда каким образом указ губернатора включил весь округ в границы первой угрожаемой зоны. В этой части, на мой взгляд, указ губернатора, он не обоснован и, соответственно, незаконен. В законность мер против возможной чумы в Выксе поверили далеко не все свиноводы. За неделю ветинспекторы смогли изъять только 150 свиней. Сколько людей в панике зарезали хрюшек сами, неизвестно. В любом случае, юристы говорят, если удастся доказать незаконность действий ветслужб и властей в суде, пострадавшие владельцы имеют полное право на возмещение морального и материального ущерба. Андрей Горелов, Владислав Климов. Для настоящего времени. В Бразилии демонстранты фактически сорвали заключительный этап эстафеты Олимпийского огня. Жители пригородов Рио-де-Жанейро протестуют против проведения Олимпийских игр, которые начнутся уже 5 августа. Беспорядки на улицах привели к тому, что факельное шествие началось на несколько часов позже, а его маршрут был изменен. Местная пресса сообщает, что в протестах участвовали несколько сотен человек, большинство из которых были студенты и учителя. Они жаловались на задержку зарплат и заявляли, что в стране, где экономический кризис, нельзя проводить дорогостоящие международные соревнования. Протестующих, в конце концов, разогнала полиция. Тем временем за день до начала Олимпиады не утихают страсти вокруг участия в ней российской олимпийской сборной. Десятки стран мира по-прежнему требуют отстранить российских спортсменов из-за систематического употребления допинга. Сегодня глава Международного олимпийского комитета Томас Бах вновь был вынужден вступиться за непричастных к допингу российских олимпийцев. Он сравнил возможное отстранение россиян с ядерной бомбой, взорвавшейся внутри олимпийского движения. Такое сравнение может быть непропорционально, но давайте хотя бы на минуту задумаемся о последствиях такого ядерного удара. Его результатом стали бы смерть и полное разрушение. И такой циничный подход к сопутствующим потерям – это не то, что отстаивает олимпийское движение. И еще об олимпийских видах спорта. Великобритания настаивает на включении в программу Олимпийских игр рыцарских турниров. Энтузиасты собрали уже 1000 подписей под своей инициативой. По их мнению, средневековые соревнования можно вполне расценивать как классический западный вид боевых единоборств. Подробности в репортаже Рейтер. Лошадь, доспехи и копье длиной почти в 4 метра. Рыцарские турниры в наше время можно увидеть лишь в виде театрализованного действа. Между тем, группа энтузиастов из Великобритании собирается добиваться их признания в качестве олимпийского вида спорта. По мнению фанатов таких турниров, дисциплина заслуживает того, чтобы ее считали западным видом боевого искусства. Пока что благотворительный фонд «Английское наследие» запустил интернет-петицию для продвижения этого спорта перед Олимпиадой в Рио. Единственное отличие в экипировке по сравнению со средневековыми турнирами – копья теперь делают полыми изнутри. Благодаря этому они легче ломаются, что снижает риск получить травму. Включение спорта в олимпийскую программу – это долгий процесс. Сначала дисциплину регистрируют, после чего она подвергается тщательной проверке на протяжении по меньшей мере 7 лет. Также необходимо будет создать Международную рыцарскую федерацию, которая будет официально признана руководством игр. На Олимпиаде в Рио новых видов спорта представлено не будет. Сейчас в стадии рассмотрения находятся бейсбол, софтбол, карате, альпинизм, скейтбординг и серфинг. Все они рекомендованы для включения в программу летних игр 2020 года, которые пройдут в Токио. Это были все новости, о которых мы хотели вам рассказать. Читайте нас в социальных сетях и смотрите на сайте currenttime.tv. Мы встретимся с вами завтра в это же время. Всего доброго.